Он как умеет, да? Вот как мы умеем, да? Тайсон, не убегай далеко. Тайсон. Чумачече. Маська. Маська. Колбаська. Как весело, да, на улице? Не то, что дома сидеть в одной комнате. А здесь же побегать можно, поиграть, порадоваться, да? Ой, чихает, будь здоров. Будь здоров. Потихоньку, да? Тайсон, не уходи туда. Далеко нельзя уходить. Иди ко мне. Иди ко мне, Тайсон. Тайсон. Иди на Масю охотиться, давай. Че? Здорово тебе здесь, да? Здорово? Свалилась. Свалилась. Да? Карабкалась и свалилась. Артистка. Ой, как будто ничего и не было. Пошла деловая колбаса. Иди ко мне. Тайсон, не уходи далеко. Иди ко мне сюда. Мася, я пошла. Все, я ухожу. Я ухожу. Все, пока-пока. Иди сюда, Тайсон. Мася, Тайсон. Развалины пошли изучать. Руины, бетон. Иди ко мне. Иди ко мне. Сюда, сюда, сюда. Мася, Мася, Тайсон. Я ухожу. Все, пока-пока. Я пошла. Я пошла. Я ухожу. Пока-пока. Я ухожу. Понравилось ему это дерево. Кто такой хорошенький тут, а? Это кто такой красивый тут? Это кто такой тут пучеглазый? Ой. Кору ест. Я же говорю, древоядная кошка. Тайсон, сюда иди. Нет, туда нельзя, иди сюда. Я пошла, пока-пока. Все. Я пошла, я ухожу. Ага, испугался. Вот. Вот она. А Тайсон под елочкой лежит. Вот она. Да, Тайсон?
Все, побежал играть с Масей. Так и будут носиться. Ой, любительница полазить. Обычно коты так любят лазить по деревьям. А тут кошка у нас по деревьям лазит. Да, Маська? Во, куда высоко забралась уже. Выше моего роста. Свалишься? Какая шустрая стала. Еще 3 месяцев нету, а уже такая, прям как настоящая кошка. Какая хищница. Только 3 июня будет 3 месяца. Так, нет, 2 июня будет 3 месяца. А сегодня у нас... Так, сейчас скажу, какое число. Сегодня 29 июня. Июня. Да, в июле будет 3 месяца. В июле. Да? Ну, как высоко залезла. А Тайсон такой путешественник. Да, Тайсон? Понравилось им дерево. Понравилось лазить по деревьям. Маська. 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 Свалишься, свалишься же ведь, ну свалишься. Держись крепко. Ой, плачет. Кто плачет? Мася плачет. Мася. Кто пришел? Чихает. Будь здоров. Будь здоров, потихонечку. Ну, пусть лазит. Им весело.